Добрый день. Я вижу здесь детей. Очень рада. И рада вас всех видеть. Вот кончается год Рахманинова. Сергею Васильевичу в этом году исполнилось бы 150 лет. А умер он ровно 80 лет тому назад, в 1943 году. И умер он в эмиграции, в Америке. Он эмигрировал во время революции. И, конечно, по определенным причинам сюда ему возврат был закрыт. Сергей Васильевич очень переживал за нашу страну, потому что шла Великая Отечественная война. Он старался помочь делом. Он был потрясающим пианистом. Играл концерты почти до самой своей смерти. И сборы с нескольких концертов он отправил, ему удалось через Красный Крест отправить нашу страну на нужды армии. А подписывался он от одного из русских. Он очень-очень любил Россию. Он был истинно русским человеком. Во всех своих концертах он играл непременно самое популярное в Америке произведение в то время. Это была его прелюдия, которая негласно называется среди музыкантов колокольной, поскольку Сергей Васильевич эту тему впервые именно в этой прелюдии показал. Дело в том, что он родился под Великим Новгородом на реке Волхов. Бабушка в детстве водила его на церковную службу. И он слушал церковные песнопения, колокольный звон Большого Софийского собора Кремля, который плыл этот звон над рекой Волхов, а с той стороны было соцветие маленьких церквушек, которые отвечают, как бы проходит через все творчество Рахманинова. Колокольный звон и русский человек – это очень близкие понятия. Колокольный звон всегда зывал на молитву, показывал, что надо радоваться, праздники наступили, и бил тревожным набатом во время великих испытаний, которых немало выпало на долю русского народа.